Замена датчика низкого уровня воды. Перед заменой датчика низкого уровня воды необходимо слить воду из теплоносителя. Открутите винты крепления корпуса блока управления и снимите его вместе с блоком управления. Отсоедините провода от блока управления. Выкрутите датчик низкого уровня воды при помощи гаечного ключа, вращая его против часовой стрелки. Замените датчик и обмотайте уплотнительной лентой. Вставьте датчик на место и закрепите его, повернув по часовой стрелке. Подсоедините провод датчика. Подсоедините провода к блоку управления и закрепите вместе с защитной крышкой корпуса котла.